Данный препарат очень хорошо работает с проблемой храпа. Проверено на себе. Сам храплю достаточно сильно. И когда начинаю применять этот препарат, супруга очень сильно радуется. Храплю намного тише. Намного тише. Эта проблема у меня очень давно. Поэтому быстро она не уходит. Но тем не менее от сильного храпа можно уйти. Поэтому если рядом с вами находится храпун, применяйте данный препарат. Напомню, что это полностью растительный состав. Это не лекарственное средство. Но тем не менее очень эффективное для повышения энергетики клеток. Для того, чтобы можно было разобраться как с областью дыхательной системы. Точно так же оказать поддержку и сердечно-сосудистой системе и сосудам головного мозга. Хотите знать больше, переходите в шапку профиля, либо в закрепленное сообщение в телеграм-канале. Там все ссылки. До новых встреч!